я не грущу, просто снова теряюсь во времени. Кутаясь в серый халатик ненастного дня, дождик бормочет, что где-то в другом измерении счастье мое, как живешь ты теперь без меня. Так же окно непогодой весь день занавешено, долгие сумерки, слякоть и с ветром дожди. Так невозможно, серьезно, печально и сдержанно куришь, смотришь, как светят внизу фонари. Ходики тикают, бьются дождинки на улице. Осень считает прохожих по звонкам, зонтам. Как там живется моей неулыбчивой умнице, если я здесь так скучаю по этим глазам? В парке промокшем дорожки листвой засыпаны, в парке без птиц, улетевших в сезонной тишины. Помнят скамейки, как тут под цветущими липами. Первым касанием рук были мы смущены. Жизнь уменьшается часто в одном лишь мгновении, в том, что когда-то сбылось и куда-то ушло. Если б дала ты мне шанс хоть один на прощение, может, у нас до сих пор было все хорошо. Все, что осталось на стенах, твои фотографии, старые письма в разброс, пожелтевший конверт. Вот бы однажды, да хоть на краю географии, встретить тебя и услышать твой голос. Привет!